Здесь тоже такое продувание, что кажется, что кто-то свистит. Надо распакетить и восстановить геометрию, чтобы прижимались ответные планки к цапфам прижимным. Распакетил, выгнул. Проверил, все равно чуть поддувало. Распакетил еще раз нижнюю часть. Левую немного створку подрегулировал. И теперь верхнюю часть распакечиваю, делаю то же самое. Вставляю дополнительные проставочные пластины. Восстанавливаю тем самым прижим. Ну и собираю все обратно. Поставь лайк, подпишись.